Итак, мы сейчас вот уже поедем в аэропорт. Простите, опять же, что плохо меня слышно. Я с мамой, да? Хорошо. Мы едем без брата. Да. Вот это моя мама. И сейчас мы поедем в аэропорт. Вот. Сейчас время где-то 11. И я вам буду снимать блоги, как мы в аэропорте, мы ждем самолет и так далее. Вот. На улице у нас сейчас погода, уже ближе к весне. Пасмурная, да. Мне мама там подсказывает. Вот. И сейчас мой брат и мой папа пошли вниз относить чемоданы, сумки всякие. И мы вот с мамочкой сейчас идем. Вот. Так мы сейчас выходим. Идем. Доброе утро. Итак, вот мой папа, вот мой брат, и сейчас мы поедем, да. Я вот так вот одета. На мне такая серая шапка, такой вот шарфик, и я одета в этот. И сейчас мы поедем. Показывать не буду. Итак, мы сели. Вот сейчас поедем. Мама, не снимай. Сейчас без звука будем делать. В общем, едем. Внуково. У нас аэропорт Внуково. Сейчас мы идем. Это мои родители, мамочка, папочка. Папочка. Это мой папочка. Это мой папочка.